гулять с собакой нужно минимум 2 часа. Ты гуляешь меньше? Да ты живодер. У тебя собака по своим делам-то успевает сходить? Стоп, стоп. А с чего вообще взять, что всем собакам обязательно нужно гулять 2 часа? Это ведь все индивидуально. Бывает, что собаке может быть мало и 3 часов прогулки, а бывает, что и 40 минут просто предостаточно. Все зависит от многих факторов. Это могут быть, какая нагрузка была дана собаке, здоровье и так далее. Так что вопрос, сколько гулять с собакой, самый верный ответ — это все индивидуально.